Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас очередной спецвыпуск, и мы будем говорить о важных делах в период со 2 по 6 включительно декабря 2022 года. Итак, начнем. Начнем с агрогороскопа и рассмотрим важные дела, которые можно спланировать и сделать. Напомню, время киевское, и вот очень важные дела, которые мы можем сделать. И причем, смотрите, у нас выпадает этот период, часть воскресенья, продуктивного периода Тельца и понедельник. Поэтому в пятницу, субботу можно хорошо подготовиться, а уже в воскресенье вот эти работы даже до конца дня все это выполнить. Мы так именно делаем, все подготавливаем, а потом вот эти все завершающие штрихи, именно сам момент посева, посадки, вот это проводим. Итак, давайте вернемся к началу рассматриваемого периода. Это будет пятница и суббота, и часть воскресенья, когда растущая луна будет находиться в знаке Овен. И этот период в Овне можно использовать только для проращивания семян для микрозелени. Можно еще посадить на зелень лук и чеснок. Больше ничего особого в этот период не сделаешь. А вот с рассадой вообще нельзя ничего делать. Не трогаем ее, не пересаживаем, не пикируем ни в коем случае. Очень слабая корневая система будет. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Не запускайтесь, смотрите внимательно в почву, что там за мелкие букашки ползают, и обрабатывайте, пожалуйста, сами растения и почву. Это вот у нас важная задача будет 2 и 3. Поливы в дни стихии огня, в данном случае в Овне, не проводятся, а подкормки опасны даже в этот период. Для сада очень актуально именно для тех регионов, где уже были -3, -5. Древесина черенков готова к тому, чтобы ее нарезать, вот эти череночки, и заложить на хранение. И затем уже весной использовать для того, чтобы сделать прививки, или же для того, чтобы укоренять вот эти череночки. Итак, 2 и 3 нарезаем черенки для весенних прививок и укоренения. Зеленые операции не делаем. Растущая луна, скоро полнолуние. Не трогаем наши растения ни в коем случае. Сбор урожая прекрасно в Овне получается. Заготовки тоже очень вкусные и полезные. Квашение капусты не проводим. Не только капусты, но и других овощей. Они будут жесткими и горьковатыми. А вот настойка очень хорошее дело. Делаем настойки в этот период. Лекарственные травы для теплых стран очень актуально. А вот рыбалка в этот период наш знакомый не ходит в Овне на растущей луне на рыбалку, даже отдыхать. Для комнатных овощей очень актуальна защита от вредителей и от болезней. Ну а теперь рассмотрим вот эти дни, период, когда очень хорошо можно будет работать в Тельце. Но Телец у нас начинается продуктивное время в воскресенье 4 декабря с 14:30. У нас Луна без курса с 7 часов 48 минут утром и до обеда до 13 часов 38. Поэтому в 14:30 уже успокоятся эти энергии и начнут работать энергии Тельца. Что можно сеять после 14:30 4, 5, все сутки, все 24 часа, и сразу же предупрежу, часть времени Тельца будет 6, но здесь Луна находится в сожженном пути полнолуния. Перед полнолунием. Сожженный путь полнолуния – это всегда путь не в никуда. Очень плохие результаты. Ну и Луна без курса вечером 21:04 до 22:49 и до момента перехода в знак Близнецы. Поэтому, смотрите, мы ничего не работаем с посевами и с рассадой. Зато вот у нас есть после обеда, после 14:30 Телец, и весь день 5 декабря.
Что мы можем делать? Перед полнолунием растущая луна супер энергии вершков. Поэтому, кто собирается сеять семена эустомы на рассаду, сейте. Спрашивали капусту ранних сортов для отапливаемых теплиц. Сейте, будет очень хорошая капуста. Проводить ли подзимние посевы в это время в северных регионах? Да, но только для вершков. Практически все для вершков. Корнеплоды не будут завязываться. Да, что-то там будет, но здесь именно идет формирование всех плодов, которые растут, формируются над землей, выше земли. Это очень важно. Телец для вершков. С рассадой работаем 4 после 14:30, и здесь мы работаем 5 все сутки. Для цветов, снова же, уже многие посеяли в октябре свои любимые семена эустомы и уже спрашивают, когда проводить пикировку. Вот пикировку или пересадку, перевалку и укоренение, нарезка и укоренение черенков. Смотрите, зеленые операции здесь нельзя проводить, но исключение из правил, я всегда это утверждаю и проверила. Нарезка череночков с цветочных растений для того, чтобы укоренить, вот это можно. Остальные части растений не трогайте, потому что телец покровительствует именно этому виду работы. И в данном случае мы можем использовать для укоренения черенков в декабре месяце. Это практически один такой хороший период. Итак, и укореняем черенки. Если уже черенки укорененные, нужно пересадить, перевалку сделать, тоже делаем в этот период. Очень хорошее время. И не забываем, нужны поливы и подкормки. По подкормкам в этот период, будьте добры, внимательно, 50%. Впереди у нас полнолуние, а в полнолуние подкормочки не проводим, потому что там и космической энергии очень много, и всего достаточно. Ну, а сразу же про 6 хочу сразу сказать. Поливы проведите до 16 6 декабря, подкормки до 12 часов дня. В саду тоже поливы до 16, а вот здесь после 14:30, 4 и 5, вот все, кто получил саженцы по почте, где-то не прикапывайте вот эти саженцы, прикопы какие-то делаются. Почему? Да потому что весна будет очень влажная, и ваши растения могут заболеть, и есть опасность их вообще потерять. Поэтому высаживайте в ведра, в горшки, сразу же в садовую землю и делаем рассаду саженцев всех садовых растений, абсолютно. И даже роза, те же саженцы персиков. Кто-то написал, что получил грушу, кто-то вишню. Все высаживайте, хурма даже есть. Я тоже вот получила как раз посылки, и вот этот период использую для посадки именно садовых растений. Высаживаем все в емкости, сразу же как рассаду, и отправляем в подвалы, в какие-то хозяйственные помещения, где не будет минусовых температур. И растения будут нормально себя чувствовать. Зеленые операции не проводим. Сбор урожая прекрасно все 3 дня. Заготовки тоже. Квашение капусты, прошу обратить внимание, прекрасно провести квашение 4 уже после 14:30, 5 все сутки и 6 желательно до 20 часов вечера. Заквасьте капусту, очень хороший период для того, чтобы она получилась и вкусной, и могла храниться. Настойки делаем все 3 дня, 4, 5, 6. Лекарственные травы для теплых стран. Рыбалка в этот период не проводится, никаких результатов не будет. Для комнатных овощей с 14:30 4 декабря поливы подкормки, 5 тоже поливы подкормки. Ну и завершите, пожалуйста, 6 поливы до 16 часов и подкормки до 12 часов. Это очень важно, чтобы не навредить растениям, ведь далее уже с 22:50 минут, вот 22 часа 50 минут, это уже вступает в действие знак Близнецы, стихия воздуха. В это время растения заняты дыханием. Поэтому постарайтесь к этому периоду растения свои подготовить.
Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» со 2 по 6 декабря 2022 года. Время киевское. Ну и, как всегда, мы в первую очередь рассматриваем в этот обозреваемый период энергии. Энергии по-прежнему очень сложные, напряженные, хотя уже 4 будет распад одной квадратуры, но напряжение не спадает. Смотрите, 1 и 2 работают энергии напряженные Тау квадрата Солнца, Меркурий, а также здесь энергия оппозиции Венеры в Стрельце к Марсу. А оппозиция Венера-Марс в Тау-квадрате к Нептуну будет продолжаться до 10 декабря. Очень сложный период. Это период разочарований, обид, потерь интереса к жизни. Но это для тех, кто не подготовлен. Но очень многие из вас, я знаю, осознанно проживают свою жизнь, поэтому это хороший период осознанно изучать что-то, учиться, новые какие-то вещи изучать, разбирать все и анализировать. В это время, если человек не подготовлен, совершая поступки, испытывается постоянное неудовлетворение своими действиями. Очень плохое такое состояние психологическое, поэтому, пожалуйста, обратите внимание, это у нас 1 и 2. Но мы рассматриваем со 2, но эти энергии работают вот эти дни. Ну и продолжаются далее. 4 декабря Венера делает квадратуру с Нептуном, а это ошибки в выборе. В результате можно оказаться жертвой в неприятных ситуациях. Я снова же возвращаюсь к книге Александра Айчи, который характеризует вот эти все аспекты очень точно. И вот этот аспект он так описывает. Лень, желание принимать желаемое за действительное может проявляться как и недоверие, подозрительность, возможная сверхчувствительность, обидчивость без повода. Поэтому нужна осмотрительность, и причем очень важна осмотрительность в финансах. Не тратьте деньги, и мы сейчас будем объяснять, почему нельзя в этот период спешить какие-то крупные финансовые дела совершать и тем более покупки делать. Идем дальше. 4 декабря происходит уже разрыв квадратуры Марс-Нептун. Это было очень сложное депрессивное состояние, но 6 уже декабря формируется точный квадрат Меркурий-Юпитер. А это снова же время трудностей выбора между сиюминутным и дальним будущим и неспособность действовать в подобной ситуации. Стрессовые ситуации, как видите, продолжаются. Поэтому 2, 3, 4 до 14 часов нельзя осуществлять какие-либо действия с началом новых проектов и новых дел. Ни в коем случае. Они не дадут результат. А вот если срочно надо уже продолжить, когда-то что-то начинали, то вот 4 после 14 часов и 5 декабря можно продолжать то, что давно было запланировано, зарегистрировано, но никак не могли вот это сдвинуть с места. Но вот надо, вот это было приостановлено все, а сейчас, если есть такая энергия, можно потихонечку разбирать, изучать и составлять план, как дальше можно над этим проектом работать. Покупки бытовой техники с наличием металлических частей, запчастей, деталей приведут в будущем к постоянным поломкам, к ремонтам и, естественно, плохому настроению и финансовым потерям. А почему? Да потому что Марс ретроградным. Ретроградный Марс не прощает дорогостоящих покупок, в которых есть металлические какие-то, даже маленькие части. Поэтому лучше набраться терпения и дождаться, когда уже и Марс будет двигаться вперед. Кстати, и Меркурий в конце месяца декабря будет ретроградным. Поэтому лучше дождаться января месяца. И если хотите, чтобы вещь вам служила долго, вот тогда можно покупать. Ну а подарки, которые нам будут нужны для Нового года, и в которых нет металлических каких-то частей,
то можно будет после вот, период полнолуния, в следующем мы о агрогороскопе об этом поговорим, вот такие подарки можно будет покупать к Новому году. И не оставляйте эти покупки после 20 декабря. Вот с момента полнолуния и до 20 декабря вот будет такой момент для покупки новогодних подарков. А теперь рассмотрим уже все, что у нас спланировано, и все, что мы себе подготовили для того, чтобы наша жизнь в доме с нашим телом и с нашими делами проходила в хороших, положительных энергиях. Ну, для этого мы должны знать вот эту информацию. Итак, печка в Овне горит хорошо, то есть в печке дрова горят хорошо, ну и, возможно, пожары. По любому случаю будьте внимательны. Электропроводка в это время, тем более полнолуние близится, поэтому может загореться и проводка, и что-то сушите, или нагреваете помещение, открыли духовку. Очень возможны и взрывы в это время различных вещей взрывоопасных. Поэтому будьте внимательны 2, 3 и до обеда 4. Стрижка волос. Стрижка волос в это время в Овне не рекомендуется. И стрижка ногтей, и покраска волос в Овне – это очень плохой результат. И смотрите, это мы не делаем 4 до 14 часов. Вот этот период никак нельзя беспокоить нашу голову, волосы и ногти. Ведь волосы и ногти, напоминаю, это антенны, это связь с космосом. Не нарушайте их, пожалуйста. А вот мыть волосы можно эти 3 дня. Баня, сауна нельзя в этот период. Это Овен, огненная стихия. Ваше сердечко может и сердечная система не выдержать. Уход за кожей, вот, когда делаются питательные маски, это очень хороший период в Тельце. Поэтому, смотрите, 2 и 3 не делаем вот эти масочки, а вот вечером 4 уже можно. Очистка кожи у нас на растущей луне не проводится, очищение организма тоже не проводим, только можем вот этот период после 14 часов в воскресенье начинать вот это очищение организма. Для рукоделия в Овне нету ни настроения, все быстро, все горит, все летит, куча событий друг за дружкой идут, поэтому не делаем здесь никаких творческих дел. И только можно уже после 13 часов в воскресенье 4 садиться за прекрасные новые творческие дела, имея в виду вышивки, шитье, вязание, очень хорошо получится. Для теста актуально плюс жидкость, добавка жидкости, потому что или уменьшаем муку, потому что очень быстро сохнет тесто. Стирка качественно не получится, поэтому я не планирую в этот день. Уборка только текущая, потому что мне сказали, как же так можно без уборки. Конечно, надо свое рабочее место, и там, где вы живете, всегда нужно убирать за собой. Ремонт можно в это время делать. Но, естественно, зимний период только текущие. Для теплых стран тоже текущие какие-то задачи выполняем. И проветриваем вещи в том случае, если нету прохода в этот период в вашем районе, области циклона. А он бывает, в Овне тоже такое бывает. Далее, вот мы рассмотрели с вами вот этот период до энергии Тельца по 4. И вот 5 и 6 это уже энергии практически Тельца. И мы здесь можем видеть дым, когда будем растапливать печку. Вот такое давление и притяжение Земли идет в этот период. Так что будьте внимательны. Небольшое количество дров начинайте растапливать, и все будет потом хорошо. Стрижка волос можно только 5. Почему? 6 нельзя, ведь тоже Телец, скажете вы. Да потому что это уже с 6 часов утра начинается период сожженного пути полнолуния. Очень сложный, стрессовый, напряженный период для нашего организма. Не трогайте, пожалуйста, свои волосы, не трогайте, пожалуйста, 6 ногти и не красьте волосы. А вот 5-6, то есть 5 декабря, вот смотрите, можно стричь волосы, можно стричь ногти, покрасить волосы. Кстати, и баня, и мыть волосы, и баня, и сауна, и уход за кожей будут прекрасно. Уход за кожей тоже будет хорошо и 6.
Вот. А баня и сауна, пожалуйста, уже в сожженный путь полнолуния сердце может не выдержать. Хотя это телец, но сожженный путь полнолуния очень стрессовое время. Далее у нас очистка кожи еще до полной луны мы это не делаем. Очищение организма можно проводить, вот смотрите, 4 вечером после обеда и 5. А снова же сожженный путь полнолуния, стрессовой ситуации, не трогайте свое тело, не занимайтесь никакими мероприятиями по очищению различных органов. Рукоделие прекрасно в это время. В тельце получается все хорошо. Для теста норма, то есть по рецепту все, что вам рекомендуется, вы все это делаете, все получается хорошо. Кстати, стирка тоже в этот период хорошо получается. Ну и уборка тоже. Ремонт и проветривание вещей в тельце, даже при растущей луне и в полнолуние в тельце, это всегда неприятности, связанные с тем, что качество будет плохое, а затем придется все эти дела переделывать. Ну а вещи притягивают влагу и неприятные запахи. А теперь поговорим о нашем здоровье. Очень важная тема. И давайте вернемся к тому моменту, когда мы говорили о бане и сауне, которую обычно организовывают в выходные дни. Так вот, пожалуйста, если вы хотите в выходные дни организовать сауну, то только в воскресенье. И только после 14 часов, 30 минут, даже после 15 часов. Почему? Луна находится в знаке Овен. Уязвима вся сердечно-сосудистая система. В этот период уязвимы голова, кости черепа, головной мозг, сосуды головного мозга, центральная нервная система, глазные яблоки, зрительный нерв, слуховой нерв, органы слуха, органы обоняния и зубы. Внимание, зубы в этот период подвергаются различным неприятным энергиям. Поэтому при луне в Овне нельзя проводить операции на голове. Уязвимы глаза и зубы. Будьте внимательны, категорически нельзя обращаться в стоматологические клиники в этот период, так как все манипуляции зубами будут проходить с большими осложнениями. Нельзя в это время также проводить операции на головном мозге, носоглотке и на любых других органах головы. Также могут возникнуть осложнения, если проводить операции на глазах. Поэтому будьте очень внимательны. Это очень сложный период в Овне для нашей головы и всего, что есть в голове, на голове. И в этот период обостряются радикулиты, ревматические боли, грыжи позвоночника дают о себе знать именно в этот период, артрозы, остеохондрозы. А теперь рассмотрим период нахождения растущей Луны в знаке Телец. Напоминаю, это период уже перед самим сожженным путем полнолуния, и 6-го это уже сожженный путь полнолуния. Энергии Тельца. Очень в этот период уязвимы горло, шея, глотка, миндалины, бронхи, щитовидная железа, паращитовидная железа, эндокринная система, язык, нижняя челюсть. В Тельце нельзя проводить операции на горле, на зеве, на гортани, на щитовидной железе, на пищеводе. И обратите внимание, нельзя удалять гланды, ни в коем случае. В этот период могут возникнуть проблемы с сосудами, то есть даст о себе знать атеросклероз, тромбофлебит, а также обостряется ишемическая болезнь сердца. И в этот период всегда дает о себе знать шея. А это значит, что возможно защемление нервов, а также пережатие сосудов позвонками в области шеи. В этот период физическая нагрузка должна быть максимально снижена. Максимально снижена, и тем более далее у нас
полнолуния. Ну а питание рекомендуется обильное, полноценное и даже допускается сладкая и жирная пища, а вот голодание, даже лечебное, противопоказано. Период с 4 по 6 декабря 2022 года для тех, кто болеет сахарным диабетом, вы можете почувствовать ухудшение состояния. Тем более впереди еще и полнолуние. Поэтому всегда держите нужные лекарства при себе. Нужен своевременный прием этих лекарств. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили, как всегда, авторы канала Раиса Греченко и Александр Волик. Мы прощаемся с вами, желая вам здравия. Здравия вам и вашим родным и близким. Мира, тепла и уюта в ваших семьях, в ваших домах. Ну и до новых встреч на нашем канале в новых видео. Пока-пока!